Ты с кем сейчас разговариваешь? Кого видишь перед собой? Ты знаешь, сколько я заколачиваю в год? Ведь если я скажу, ты мне даже не поверишь. Знаешь, что произойдет, если я решу бросить мою работу? Бизнес такой величины, что мог бы попасть в NASDAQ, рухнет. Исчезнет. Просто перестанет существовать без меня. Нет, ты точно не знаешь, с кем ты говоришь. Так что давай подскажу. Мне не грозит опасность, Скайлер. Я сам опасность. Открою дверь и схвачу пулю. Думаешь, это будет со мной? Нет. Это я постучу в дверь.